Це наша Яна Шем'якіна. Яночка. Дорогі друзі, журналісти. Вітаю вас. Ми продовжуємо приємну традицію, що була започаткована в 2005 році, що ми збираємось. Разом аби привітати вас з професійним святом, країна, яка прийматиме наступні Олімпійські ігри, я запрошую до слова міністра молоді та спорту України. У Нас дійсно такий сьогодні святковий день. Я хочу подякувати усім журналістам, особливо спортивним, за те, що вони висвітлюють події у спорті. Ми довго працювали із Національним олімпійським комітетом над цим питанням, і знаємо, що якщо... Проходять змагання, наші спортсмени перемагають, але це не відображається на якихось екранах телебачення, не звучить в пресі. Ну, це дуже обідно і спортсменам, і нам, як організаторам. Ви дуже багато робите для того, щоб знали наших героїв спорту, щоб ми разом пишались досягненнями наших спортсменів, наших олімпійців. Дійсно. Дуже мало часу залишається до відкриття олімпійських ігор. 59 днів на сьогоднішній день. 181 ліцензія у наших олімпійців. Нагороджується Руслан Меженський. Будь ласка. Если заходите, значит, одеваем вату обязательно. Профессионально спереди завязывается, как настоящий шеф-повар. Да, да, я успею. Мы с вами будем на самом деле, готовить простое блюдо, но вы, как вы знаете, все гениальное, просто. Будем готовить карамелизированный ананас на гриле в сахаре и корице. Более 14 мясных деликатесов по каждому орудию. Ух ты! Итак, с чего начинается способ приготовления карамелизированного ананаса? Мы берем с вами Сейчас очень важный процесс сделать сам фиксатор под ананас, потому что он в зал нашим гостям подается вертикально. Мы поддерживаем только отечественного производили на самом деле. Молодцом. Это хорошо. Дальше. Это наш вклад тоже. Смотрите. Он не полностью прорезан под углом определенным, он сделан такой бочковидной, большей формы. Все три ананаса полностью чистые. Дальше. Главное попасть полностью в сердцевину. Это очень важно. Так как если уйдет. Чуть левее или чуть правее, он не будет э, строго стоять и обжариваться на гриле. Он может упасть. Что? Поэтому давайте я посмотрю, как вы это сделаете. Вы держите ананас вот так, правой, левой рукой. Как у вас? Довольно ну, неплохо, чувствую, вы да? знаете, попал. Почти.

считается лучше мясом для чураски, потому что это самая незадействованная мышца в горбуке. Берем ножик, осторожно, очень острый, и ложим широкой стороной жирный в правую сторону. И визуально разделяем этот кусок на три ровных части. Дальше. Что у вас как? Да мы сейчас пару планов заворачиваем и делаем полумесяц. С другой стороны, жир должен быть наружу, Побежали. Делаем полумесяц и прокалываем то же самое, если не бойтесь. Ну все, держите, да. Для всех спортсменов это однозначно, потому что не используется ничего, кроме мяса и крупной морской соли. Возьмите щепотку и медленно попробуйте медленно поворачивая, посыпаете обильно все три кусочка. Данное мясо для первого употребления готовится максимум 10 минут. Как видите, ちょっと。